Наша задача була, щоб нас не спалили і не роз'їхала. Перебила логістику, не було чим ні поміняти, ні воду підвести, ні їсти. За цим мостом наблюдали місяць, ми продежурили, що треба було його підривати. Саме тяжче, що ти питаєш, то це вийти із укриття, розуміючи, що ти смірник. І не доїхали нас, і півішка ударила задимлення, крики починається паніка внутрі. Я его вот за капюшон начинаю тянуть, я вижу, певишка летит, и я уже не пытаюсь от нее текать. Я в рацию говорю, помогите мне, я не могу справиться, кто-нибудь помогите, ключевую в рацию. Э -э, Муз был заминирован нашими э -э, тоже смежниками. Нам его передали для того, чтобы мы езжали его под контролем. И в случае какой-то там необходимости или какое-то изменение в боевых задачах, нам должен был поступить приказ, и мы должны были ликвидировать этот мост. Стояла в основном наша задача затримать просувание противника. Для того, щоб хлопці відходили нормально. Щоб не стали технікою доганяти наших хлопців. Ну, хто, від, хто відійшов, хто, то, хто все. І ось це була наша повинна була бути третя зміна, ми должны їх їхати міняти. Але в зв'язку з тим, що логістику вони сильно нам прижали, транспорт зайти не мог. Нам ударили тогда хаммер, розбили, да? І нам не наче було заїхати туда. Ми искали бронированную машину, на чому заїхати, ждали, поки нам ну, как-то виділять. А время отходило, отходило, І этот логічний путь стягивався, сильне стягивався, підлягав, скажем так, затягивался за счет дронов. Они сильно взяли під контроль, они начали дронами, тобто машина, которая не заходит, практически перестала доезжать до суджі. Ну, практически вже ніхто не доїжджав. Наша задача була, щоб нас не спалили і не там. Перебили логістику, не було чим ні поміняти, ні воду подвести, ні їсти. Благо, что Дружні поділилися, там водичкою, їдою, Навіть кава. Перепала. За цим мостом наблюдали місяць, ми продежурили і прийшла ця ситуація, що треба було його підривати. Кіло пластідом затепеха і вперед. Саме тяжче, що ти питаєш, то це вийти із укриття, розуміючи, що ти смірник. Що ти можеш геть навіть не дійти до тієї закладки. Найкраще було вийти. Так треба вилізти на моста, знайти ту закладку, підкласти під закладку, вернутися назад, в спіти, щоб воно тебе не накрило тими ошмідками, що після нього вилітали, блядь. А скільки часу було? Ну, ЗТПХ працює 360 секунд. 360 секунд, щоб повернутися в укриття або десь заховатися, знайти десь хованку. Так, да, трошки повредило, я ж кажу, мережу, бо було дві закладки. Одна спрацювала, друга ні. Ну, це і одної і вистачило, щоб перекрити всю дорогу. Оце, що нас спасло. Якби е, не зробили свою роботу, грубо говоря, навіть почали б відходити, вона, то вони б скоріше все, що нас би догнали. дуже великий був об'єм задачі. Я даже не, мы еще даже обговаривали, не знал, как мы, насколько мы успеем это все выполнить. А ребята, которые 9 человек, они были, даже были менять СПшки, которые уже там сидели, они даже были их поменять, а мы даже их были облаживать там минами, выполнять задачи там. Ну и все, поэтому мы с ними уже были прокомандированы, как бы, и мы выдвинулись на место, куда нам надо было ехать. И мы не доехали, нас и певишка ударила, разобрала нас в машину. Я вижу, как нарывается металл на моих глазах. Я так смотрю, и я сидел в самом конце, возле ляды. И все время я как чувствовал, я все время держался за ручку ляды, чтобы успеть ее открыть. Задымление, крики, начинается паника внутри. И с нами, по ходу ехали ребята не обстрелянные, потому что сильно большая паника началась. Ну, водитель еще не остановился, водитель продолжал машину гнать. Потом идет второй удар, сразу буквально через пару секунд сверху в крышу. И пошел третий удар. Третий пошел в лобовую, ударил в машине. Когда ударил третий в, боковую, в лобовую, тогда машина начала терять скорость. И я уже понял, что что-то случилось с водителем. Начал терять скорость, и он съехал на бочину и уперся, в какую-то машину, там ударился. Но это потом я уже увидел. И все, и он встал, и пошел за горанием внутрь дрения. Я открыл, сразу дернул за рычаг, открыл задний выход, высыпался. начали все выскакивать с машины. Я хватаю Никиту, подтягиваю к машине и кричу, не выходи. А пацаны начинают выбегать в панике. И начинают выбегать и бежать по дороге. И дроны начинают их догонять и начинают добивать на дороге. Мы в поле с ним вдвоем. Я увидел, что два дрона летит. Я ему говорю, Никита, ложись. Он упал. Я, Но ну я даже не упал, я тогда на не зажался, головой сел. Так вот пролетают, один пошел дальше, а один на разворот. Разворачивается и начинает идти на нас. И я ему говорю, что ложись, он, он хотел успеть сбить. У него была помпа, оружие с собой. И он сводит помпу. И пивишка бьет ему прямо между ног. Вот так лежал на спине, и он ему бьет прямо между ног. Сказал, взрыв. И он начинает кричать, просить помощи. Я скакиваю к нему, и я вижу, что он над ноги. Оно еще было полуполнолуние, видно, хорошо было. Это было где-то в районе полуторого ночи. Поднимает ногу и говорит мне, говорит, все, батя, мне позвонил батя, говорит, все, батя, я отвоевался. Я его быстренько разрываю турникет, начинаю девать ему на ногу. Схватил его за капюшон, начинает тянуть, он говорит, не бросай меня. Я говорю, я тебе не брошу, тяну его, как сейчас помню поворачиваюсь, там поле, блядь, тут поле. С левой стороны дорога, где нас подбили, блядь. я начинаю кричать мозги, что надо тянуть к дороге, блядь. Может, какая машина, я на это рассчитывал. И я вот за капюшон начинаю тянуть, я вижу, и пивишка летит, и я уже не пытаюсь от нее текать. И я в рацию говорю, помогите мне, я не могу справиться, кто-нибудь помогите, я кричу в рацию. А ну, пацаны бегают, прячутся, блядь, и пивишки бьют. Но я понимаю, это все, тем более, если Вні стріляне. Ситуація тяжо. І їх столько много, відкуди не взялися, мгновенно, вони нас розбирали вчені часу. Бачу, що тою посадкою, що хлопці виходили там. Я зрозумів, я що ми не видимо просто. Просто реально ми не видимо, бо вона постійно під просмотром, вона проглядається, вона тоненька, сховатися там реально нема де. Два дерева стоять. Тобто, одне, два, такого вдоль. Далі про 300 метрів, 200. Тобто, такі клаптики з посадочок. Якщо ви виходите так, то... ні, просто я чув, як хлопці виходили, як по них бл близки, бл як їх дрони там хуяли. Це я все чув. 3,5 часа, бля, це на карачках, в Яровочку, бля, там ще й пашня така. А це, що нас спасло, що трошки. Е, голова трошки спрацювала і вилізли не там, де нас чекали, а пішли туди, де не чекали. Що навіть не могли подумати, що туди хтось сунеться в чисте поле. Ну там пашня. Навіть подсонячка нема, де, де йшли по полю, там десь ще подсолнечник десь був, десь ще щось було. А це б бур'янці, блядь, чисте поле. Вийшли, слава Богу. Бог поміг. С техники, конечно, напалили нам твари. Багато. Багато напалили техники. Хлопців побили багато ці дроны. Я пытаюсь его тянуть, блядь, у меня У меня их просто нет. У меня ноги подворачиваются. У меня начинает мысль подкрадаться, что в голове, вот я четко помню, что надо искать транспорт. Какой-то транспорт. И я начинаю по полю идти. На этот перекресток. Уже не бежал. мені не было сил. Я просто еще. Был такой легенький, легенький такой, начался туманчик с утра по рассвету. И я увидел, что машина пробивает свет. И я, ну, я морально понимал, что с той стороны там только наши. Это Хаммер шел. И ребята сразу пролетели потом по тормозам. Выскакивает солдат там. Он белом прыгает. Я говорю, у меня по братым здесь лежит 300, Я говорю, без ноги. Помогите его погрузить. Он говорит, мы не можем сейчас останавливаться. Нас сейчас разберут. Меня за ногу закидывают в хаммер. И лежат два пацана, у них тоже раненых там было. В хаммере. Я говорю, мы сейчас вас оставим на эвакуации. И займемся вашими людьми. Потому что у нас еще те же остались там. Я думал, они, вы... Я думал, они пошли пешком. Сами. На выход. Ну, те, что со мной ехали. А они, оказываются нашли нам блиндаж. Был брошенный. Там наша артиллерия стояла, наши ребята съехали, а блиндаж остался. Это их и спасло. Они нырнули в этот блиндаж, и пивишки их искали. Я видел, как их пивишки искали, попали по лесополке. Они туда-сюда летали, летали три штуки. И уже, не, видать, не могли найти. И так начали тупо так бах-бах-бах. Ну, уже не было ни шума, ни крика. как на хабере резко. Мы только набираем скорость, и сзади нас у пивишка в как ну, буквально метров 50. А успели мы от, отскочить ее пишку сбалило. Они ее увидели. После он долга уже Если бы мы остановились, начали тянуть, пытаться, разобрали. Вот так вот погиб у нас тоже. Пацан, с Кривого Рога. 28, по-моему, да, у нас день рождения ездил, справлял в январе. 29. 29. Да. Так вот. И все они не дали его увезти, мы его не смогли увезти.